вооруженных столкновений, перещепена горячая точка страны. В нем люди умирают, как на войне, из-за оружия 21 века. Вот это дорога на стадион Школяры. Она лежит через минное поле, и это в наши дни. В траве незаметно торчат использованные на шприцы. единственная в городе детская площадка. Как вы видите, здесь играют дети. И здесь тоже мини. Здесь вплотную от самой площадки находится центральный офис, где, где распространяют оружие 21 века. Вот подтверждение моих слов. В моем городе не осталось ни одной книги. Ни одной многоэтажки, где бы не умер молодой человек. Хотя на улице дети подкармливаются опасностью, да?